Меня зовут Ленни Ким, мне 16 лет. На новой волне я представляю. На новой волне я представляю Канаду. Ленни Ким, Канада. Привет, Ленни. Disons que dans ce milieu-là, ça fait longtemps. Я уже 3 года вращаюсь вот в этой среде музыкальной, кинематографической, и я могу сказать, что, в общем-то, я уже привык работать со взрослыми людьми, и, наверное, можно сказать, что я себя чувствую старше, чем другие 16-летние ребята. То есть для меня, в общем, ничего нового и непривычного в такой обстановке в работе с более старшими людьми нет. Ну, если можно так сказать, мне вот так повезло, что я делаю карьеру и в Канаде, и во Франции, работаю в этой среде, в обеих странах, и я очень благодарен за все, что со мной происходит. Disons que moi, j'ai vraiment grandi avec une famille qui travaille dans le milieu des arts. Я вырос в очень творческой, артистической, можно сказать, семье. Моя мама занимается фотографией, мой папа работает в сфере видео, концептуального искусства, имеет отношение к кинематографу. Поэтому, в общем-то, именно вот эта творческая такая атмосфера и творческое дело для меня, в этом нет ничего необычного. Un jour, j'avais demandé à ma mère de m'inscrire dans une école de chant. Я попросил маму записать меня в музыкальную школу, и, в принципе, я сразу же понял, что музыка — это мое, и я хочу этим заниматься, и я буду этим заниматься. Disons que je suis jamais satisfait de moi-même. Ну, я должен сказать, что я никогда не бываю доволен собой на 100%, поэтому я не могу сказать, что у меня какие-то, да, вот прям уже все цели достигнуты. Да, уже многое сделано, и можно сказать, что я участвовала и в больших проектах во Франции, например, «Танцы со звездами», «Голос дети». У меня скоро будут концерты и здесь, и в Европе, но тем не менее я вот никогда не бываю собой доволен вот настолько, чтобы сказать, что уже все сделано, все выполнено, и у меня такая жажда жизни, я хочу выжить из этой жизни по максимуму, поэтому я не могу останавливаться на достигнутом и вот продолжаю работать над собой, чтобы улучшить уже те свои достижения, которые у меня есть на данный момент. I'm still waiting for you. Yeah, I'm still waiting for you. I'm still waiting for you. I'm still waiting for you. You and me, there's no one other. Now we'll see the world in different colors. You're in the city and I'm in the suburbs. Yeah, I'm still waiting for you. Et si je peux me permettre de rajouter un petit truc aussi, ce que je trouve très cool avec New Wave en ce moment, avec Novaya Volna, c'est que ces temps-ci, j'ai la chance avec le scénographe et le directeur artistique qui, en fait, le directeur, c'est un directeur artistique, добавлю, что я очень рад тому, что я сейчас здесь, на новой волне, потому что работа с творческой командой конкурса, с режиссером, который дает очень много полезных советов, это действительно большой шаг вперед, и это очень помогает именно вот в работе над собой, с тем, чтобы совершенствоваться дальше. En fait, Novaya Volna, je trouve que c'est un très beau concours aussi avec une belle amplitude. Новая волна — en même temps, je crois это достаточно масштабный конкурс, и вот мы сегодня буквально с режиссером обсуждали, что в этот конкурс приходят принять участие не только начинающие артисты, но и уже вполне состоявшиеся звезды. Novaya Volna, à cause qu'on en apprend beaucoup. Et on ressort de cette aventure mieux qu'on y est rentré. И он acquis beaucoup plus d'expérience. Они приходят сюда за новым опытом, чтобы научиться каким-то новым вещам, какой-то новый шаг в своем развитии сделать. Поэтому я считаю, что с этой точки зрения «Новая волна» — это прекрасный конкурс.
D'où est-ce que j'ai appris de ce concours? Я узнала об этом конкурсе от своих знакомых в нашей творческой тусовке. Надо сказать, что в Канаде, в общем-то, знают об этом конкурсе. Вот, и я именно, в общем, от знакомых артистов что-то услышал, потом узнал побольше. Таким образом и решил участвовать. Ben déjà, j'apprends à me faire des amis, aussi des connaissances qui sont super. Прежде всего, это новые друзья, новые знакомства. И вообще это очень здорово иметь возможность познакомиться с людьми, с которыми у тебя общие интересы, с которыми мы можем обсуждать одни и те же вещи. У нас с ними одна страсть, одна любовь в жизни. J'en apprends encore plus. Moi, j'ai envie d'apprendre. Ну и потом я здесь получаю очень много полезных советов, которые мне очень пригодятся в моей работе. И кроме того, это возможность выступить на огромной сцене перед огромной аудиторией. То есть это все абсолютно бесценно. To the window was the sound of a crescendo. She gave me her apartment with the bloodstains on the carpet. She was sitting at the table. You could see she was unable. And could I have a little more music, please, in my ears? Вы не слышите, что он поет мимо денег? Только я слышу? Я понял, хорошо. Теперь голос чуть-чуть прибавь. Ленни, если возможно, с самого начала, когда ты начинаешь петь, у тебя напор в голосе должен быть чуть больше. Это не громче петь, а напор в голосе должен быть больше. Ты должен петь на одном дыхании эту фразу. Да, Ленни? У тебя может появиться еще на 3 подписчика больше. Я что говорил, женщинами 65 плюс, это наша фан-группа. Ты им нравишься как внучек. Поехали. Okay, let's go. Ce qui est le plus difficile, c'est pas forcément d'être sur. Я не могу сказать, что для меня составляет сложность именно вот сам процесс выступления на сцене. Я это очень люблю, это мое увлечение, это моя страсть. Ce qui est le plus difficile, c'est plus l'attente, parce que forcément. Вот скорее больше доставляет сложности именно процесс ожидания, потому что есть много других участников, вот, и режиссер работает и с ними тоже, с ними разбирает их номера. И вот именно само вот это ожидание, пожалуй, это, да, непросто. Но не буду даже жаловаться, на самом деле все очень здорово, мне все нравится. She was sitting at the table, you could see she was unable. So she went into the bedroom, she was struck down, it was her doom. Oh, Annie, are you okay? Oh, Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Oh, Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Oh, Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Oh, Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Will you tell us that you're okay? There's a sign out the window that he struck you, a crescendo, Annie. He came in your apartment, left the bloodstains on the carpet. Then you ran into the bedroom, you were struck down, it was your doom. Oh, Annie, are you okay? Oh, Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Oh, Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Oh, Annie, are you okay? Are you okay, Annie? You've been hit by, you've been struck by a smooth criminal. Oui, ben après, c'est sûr que c'est des journées bien chargées. C'est sûr que c'est quand même des bonnes journées fatigantes. Ну, на самом деле расписание очень плотное, дни такие очень насыщенные, но я очень люблю работать. Je considère presque comme un workaholic par des moments. И вот, несмотря на то, что мне 16 лет, меня уже многие называют трудоголиком. Вот, поэтому, конечно, да, работы много, но не жалуюсь. C'est sûr que quand on revient à la fin de la journée dans la chambre d'hôtel, on se couche immédiatement. Конечно, вечером только переступаю порог комнаты, сразу же ложусь спать, вот отключаюсь. Oui, mais après, c'est ce qui fait qu'on... Но все равно в конце это такое, в конце дня ощущение, что хорошо поработали, и такое удовлетворение от проделанной работы.
we song together, okay? Tell me if you really lie. Baby, I can take my time. We don't ever have to fight. Just take it step by step. And I can feel it in your eyes. Cause they never tell me lies. I can feel that body shake. And the heat between your legs. And you've been scared of love and what it did to you. You don't have to run. I know what you've been through. Just a simple touch and it could set you free. We don't have to rush when you're alone with me. I feel it coming up. I feel it coming, baby. I feel it coming up. I feel it coming, baby. I feel it coming up. I feel it coming, baby. I feel it coming up. I feel it coming, baby. You just gotta let me try. What do you want me to do? I just don't understand. In this moment, the second verse, you go and Just tell me. I'm gonna do it as you want. It's just I okay. don't understand. The second verse. Yeah, the second you verse. go in the forward. You this want me to way. go for it, and you don't want me to move like that. No. Don't move. Don't dance. You moving only. The walk. You just want me to walk. Yeah, only walk. Okay. And not in a rhythm like Yeah. You want me to between walk. pieces. Okay. Vraiment, je veux dire qu'il y en a. Je trouve que la plupart, en tout cas presque tous les candidats, je trouve qu'ils ont beaucoup de talent. Я Vraiment. считаю, что Mais c'est абсолютно vrai, все ils ont beaucoup de участники talent. очень талантливые, Ils sont очень quand même très профессиональные. différents. Mais c'est ce qui fait que. И на самом деле они все меня очень впечатляют, и мне все очень нравятся, все работают в таких разных стилях. Les performances qu'ils font sont. Вот, поэтому даже не могу кого-то отдельно выделить, но то есть все потрясающие. Но мне очень нравится, как работает Маджун, как работает Даша, вот группы как выступают. И должен сказать, что на самом деле у других участников мы и учимся тоже. Потому что когда ребята представляют свои номера, показывают шоу, режиссер с ними разбирает их номера, это тоже такой процесс обучения, то есть есть чему научиться и у других участников. En fait, c'est simple aussi, c'est que mes fans qui sont en France et au Canada aussi. Ну, поскольку c'est clair qu'ils vont в основном моя карьера до этого развивалась во Франции, в Канаде, у меня уже сложился определенный имидж, определенный стиль, и мои поклонники, они уже знают мою манеру одеваться, у меня есть свой стиль в одежде любимый, мою прическу. Déjà, j'ai fait carrière en France et au Canada, alors j'ai. И несмотря на то, что мы сейчас в России, наверняка мои поклонники в Канаде, во Франции, они тоже могут увидеть и видео, и фотографии с этого конкурса. Если они увидят какие-то изменения в моей внешности, ну, они будут удивлены, обескуражены. Pour moi, ça c'est moi d'avoir cette coiffure-là. Je me sens là, je me sens. И да и я себя, честно говоря, не буду уже чувствовать самим собой, потому что я вот да, в таком стиле, с таким имиджем, которым я сейчас, я себя таким именно и воспринимаю. Мы сейчас пробуем сделать форму укладки. Лена, come on. Какой срок и за что? Помогайте, пожалуйста, Демид, ваш клиент. No, it's fine. You can't go hard with them. They're not gonna stay. Все только начинается. Sorry, it's not personal. It's just usually they don't do it like that. Значит, сейчас нет смысла много стайлинга, и до нас было. Аркадий. Нужна коррекция челки, нет? Excellent.
Ma première visite en Russie, c'était quand on a fait les demi-finales et les quarts de finale. Впервые в Россию я приехал, когда участвовал в полуфинале «Новой волны», и мне очень понравилось, и Москва вообще великолепная, соборы, Красная площадь, было все очень здорово. Mais c'est ma première fois à Sochi. В Сочи я впервые, мне очень нравится температура, здесь так жарко, чувствуешь себя на настоящем юге. Спасибо. Спасибо большое. Добрый день, добрый вечер. Pour bon matin, c'est... j'ai oublié. Bref, Про доброе утро забыл. Доброе утро, ouais. Доброе утро, bon matin. Чем измерить Сочи? Чайка за кормою. Я измерю Сочи. And me, it's Я измерю Сочи красотой. This is what I sing. And then I know the rest моя of the song. строчка «Я измерю Сочи красотой». I learned it by heart. Je l'ai appris par cœur. On m'avait dit d'apprendre par cœur. Да, ее я выучил наизусть. А скажи еще раз, по-моему, даже без акцента получается. Mais en fait, tu prononces ça sans accent. Tu peux répéter une fois de plus? Ah ouais? Uierdu я Сочи уерду. И там же море мне небо. C'est cool, hein? Ouais, C'est ok, bien. ben, tant mieux, cool. Tant mieux, yes. Леди! Я измерю Сочи красотой. Видишь, раскрылся. Да. Чтоб один в один был. Я измерю Сочи красотой. Ой, он читает по-русски, видали? Видали? Я измерю Сочи красотой. Великолепно. Не проваливай последние ноты. Громче. You need to sing loud. More loud? Yes. Okay. In the end. In the end, yeah. Okay. Я измерю Сочи красотой. Очень хорошо. It's good? Мало того, что у него больше подписчиков, он еще и поет вторую. Galasui Tiezaminia.